Привет, дай пять. Что означает быть частью команды 1 плюс 1 медиа? Так что значит для тебя? Виконати масштабный переезд. Мы с ждали, когда же мы переедем. Это было просто стихийное бедствие. Я опаздывала на поезд домой, но я паковала вещи. И наконец-то оно свершилось. Если честно, мы очень рада. Привет! Давай пять. В новом офисе круто. Дай пять. Створю вот и грандиозный шоу в Украине. Керуватися сміливістю, а не страхом. Летіти на саморобному літаку на Red Bull Дай п'ять. Ми не боїмося прийняти виклик. Дайте п'ять. Давайте хочіш. Давай, давай, Дайте одне давай. одному п'ять. Ну, Створити найсучаснішу студію для найчесніших новин. Мій перший раз у студії знайомство. І я вражена. У нас студія здійна посилів слово техніки. В нашу роботу. Почать уси. Втилювати нови ришиня. Залям-алям, мадам! Йовы Ах, ты башкетник! Роксолана самый – самый-самый любимый сериал. Смотрю всегда не отрываясь с удовольствием от начала до конца каждого серии. Круто? Очень круто. Ми готові розвиватися. Дайте п'ять. Піклуватися просвіт навколо нас. Ми активно займаємося озеленением. Ми не байдужі. Дайте п'ять. шукати новых друзів. Арам Михайлович, дайте пять. Ну, Арам Михайлович, дайте пять. О -о -о! Да. Привет. Прагнутый розвитку.